что у меня в кошельке. Где же мои миллиончики-то? А вот они все здесь, родные мои, пахнут вкусно. В одном из видео я рассказывала, что недавно на нас воры напали, хотели забрать наши денежки, мои колечки, мои украшения, но я их спугнула. И я рассказываю об этом, видео называется «Психология дебила» или «Как работают наши ограничивающие убеждения». Ссылка будет внизу, обязательно посмотрите, очень важная информация. Сегодня мы говорим про тему деньги и про тему, почему у некоторых людей, большинства, не получается заработать большие деньги. Готовы? Давайте поговорим с вами. Кстати, если среди нас есть знатоки, почему, или у вас есть идеи, почему у меня красный кошелек, это знатоки фэн-шуя, пожалуйста, напишите мне комментарии внизу, мне будет интересно послушать. Я вам скажу, правда это или нет. Да? Итак, значит, деньги. Вот в интернете очень много тренингов на тему денег, загадывания желания, но, блин, ни хрена не работает. Ну вот честно, да, мечтаю, загадываю, делаю. Я тут ходила недавно сама на тренинг, он был не совсем чтобы про деньги, но там, значит, психолог рассказывал, что чтобы заработать деньги, нужно обязательно действовать, делать что-то нужно. Просто так сидеть и мечтать нельзя. И она абсолютно права. Но бывает так, что, блин, делаешь, и все равно ни хрена, да? Теперь давайте поговорим про один такой аспект, как наша психика. В своем видео, которое называется «Почему у меня нет денег, мужчины, яхты, путешествий», я рассказываю про то, что наша психика, она работает на исполнение желания всегда. Но для нашей психики важно два фактора. Первый фактор – это стабильность. Второй фактор – это… Вылетело из головы, слушайте. Я ж мне по бумажке рассказываю. Так была увлечена деньгами. Что же? Безопасность. Безопасность, стабильность и безопасность. Значит, первый фактор – то, что психика ничего не хочет менять. Вот если вы живете без денег, то ваш мозг уже знает, как жить без денег. Он знает, где сэкономить, он знает, где подешевле купить, он знает, какими купонами воспользоваться, какими скидочками воспользоваться, да. Ваш мозг знает, как ему жить в ситуации безденежья и быть в стабильности, да, то есть ничего не менять. Вот вы представьте, что вы приходите на тренинг, вам говорят, чтобы получать деньги, нужно действовать. Конечно, нужно действовать, нужно написать резюме, нужно пойти… сходить на интервью, нужно доказать, что вы хороший работник, да, нужно попросить набраться смелости, попросить больше зарплаты, нужно рассказать, какими качествами вы обладаете. Если вы хотите открыть свой бизнес, то там вообще еще сложнее все, да, то есть там еще больше ответственности. И для нашего мозга, ну это вообще не про стабильность, да, для нашего мозга вот я как-то живу так и нормально, да, с голоду не умираю, живу в комфорте, причем мы же не говорим про тех людей, которые там живут с копейки на копейку перебираются. То есть такие люди, как правило, не смотрят психологов, не смотрят видео по саморазвитию. Мы говорим про людей, которые живут, ну, в доходе среднем, да, чуть выше, чуть меньше, чуть ниже среднего. То есть эти люди уже живут в каких-то достаточно комфортных условиях, потому что пока условия некомфортны, пока вы чувствуете угрозу, если вам нечего кушать, то ваша психика, да, то есть она будет стремиться заработать тот минимум, на котором вам в принципе комфортно. Вот тот объем денег, который вы зарабатываете, парадоксально, это и есть ваш потолок, скажем, комфорта, да, то есть вам вот так жить комфортно. Выйти за этот потолок, это значит, надо что-то делать, напрягаться. Поэтому первый закон психики – это чтобы была стабильность. Второй закон психики – это исполняем желания, стремимся только к тем желаниям, которые приносят безопасность. Допустим, если вы оказались в лесу, и вам угрожает там, ну вы не знаете, кто там ночью выйдет из леса, то вы очень быстренько придумаете, как соорудить палатку, на какое дерево залезьте, даже если вы никогда этого не делали. Или, может быть, вы вообще пойдете куда-то на поляну, огородите себя чем-то. То есть ваша психика очень быстро начнет искать даже непривычные для вас
действия для того, чтобы обеспечить безопасность. Если безопасность есть, а безопасность логически и психически — это два разных параметра. То есть вы можете сказать, что да, деньги — это стопроцентная безопасность. У меня будет больше денег, я буду жить в большем доме, я смогу там себе и сигнализацию, и патруль, и, не знаю, и какой-то хорошем районе, где нету преступления, да, я буду отдыхать на хороших курортах. О, еще классная штука. Если у меня будут деньги, я буду здоровая, да, мое здоровье — это вообще первый критерий безопасности. Так вот, на самом деле нифига не так. Для нашего мозга живешь ты в квартире, никто на тебя не нападает, да, а это достаточно безопасно, с голоду ты не умираешь. А вот пойти и заработать деньги, вот это опасно, вот это страшно, потому что пойти и заработать деньги, это значит, нужно проявиться, это значит, меня могут раскритиковать, начиная со своих даже близких семьи, да, знакомых, могут раскритиковать просто люди, когда вы приходите на собеседование, вы им можете рассказывать про себя, а они могут начать задавать какие-то вопросы такие провокационные. У вас может не получиться, вы можете вложиться в какой-то бизнес и прогореть, причем как бы это достаточно часто бывает, да. И любой бизнесмен, любой инвестор вам скажет, что если из 10 инвестиций одно сработало, это удача. Поэтому для нашей психики деньги — это страх, это вот враг, это какой-то такой, знаете, монстр устрашающий, который заставляет что-то делать и не обещает, и не гарантирует, что потом будет все хорошо. Вы в голове себе можете нарисовать любую картинку, но если внутри сидит, что понимание такое, да, а это реальность, то есть заработать деньги — это нужно делать, нужно действовать. Вот я когда начинала свой YouTube-канал, ой, как мне было сложно от каждого негативного комментария, потому что это ты проявляешь себя, ты рассказываешь о своем образовании, да, и я знала, что у меня есть образование, диплом и там кучу курсов, но когда тебе пишут какие-то комментарии, которые вообще, допустим, там могут написать мне, что у меня там толстая, мне писали комментарии, да, я там рассказываю про лишний вес, и вот почему-то человек решил, что я толстая, не могу про это говорить, или про то, что я там, не знаю, не той помадой крашусь, или про то, что у меня много слов-паразитов в языке, про то, что я неграмотная. Минуточку, как бы я разговариваю на 2 языках, да, то есть вопрос, на скольких языках разговариваете вы. И зная все это в голове, все равно было очень сложно. И вот с деньгами также. Вы можете в голове себе рассказывать, что да, деньги мне нужны, я их заработаю, у меня будет жизнь лучше, комфортнее. И даже прописать и заставить карту желаний. Но иногда, если наши внутренние установки настолько сильные, то ничего не поможет. И здесь нужно искать, знаете, даже кого? Надо идти к человеку, и не обязательно он должен быть даже психологом. Это может быть человек, который сам через это прошел. Вот когда человек сам через это прошел, он может вас к этому привести. Потому что есть куча психологов, которые рассказывают про миллионы, а сами не зарабатывают эти миллионы. Есть куча психологов, которые рассказывают про отношения, а сами, может быть, там уже несколько лет не могут найти спутника жизни. Возможно, в меня полетят камни, какие-то психологи со мной не согласятся. Но это их мнение, оно имеет место быть. Я тоже считаю, что какие-то вещи, даже сами психологи, когда они организуют тренинги, они сами для себя прорабатывают. И это тоже классно, и для себя хорошо, и для других. То есть я вообще не против этого, да. Отступление немножко такое. Но наши деньги — это всегда стресс, риск и очень большие страхи для нашей психики. Это не про безопасность и не про стабильность. Это наша логика нам говорит. Наша психика противоречит этому. Рекомендую вам, во-первых, приходите ко мне на консультации. Я через это прошла. Да? Второе, приходите ко мне на групповые терапию. Групповая терапия чуть дешевле. Консультации, естественно, личная консультация, она более дорогое удовольствие. Третье. Приходите ко мне на бесплатные вебинары. Я делаю бесплатные вебинары для того, чтобы общаться с вами в прямом эфире. Я люблю общаться, мне нравится
обсуждать разные темы. Внизу будет ссылка, как записаться на мои будущие вебинары. И если вы запишетесь, то вам в письме придут записи прошлых вебинаров и практики. Совершенно все бесплатно. Поэтому внизу нажимаем на ссылку, подписываемся. Жду вас на вебинарах, на прямых эфирах и, конечно же, на личной консультации и тренингах. Меня зовут Елена Семенек. Это мой канал «Психология счастья». До новых встреч. Пока.